Всем привет, вы попали на канал Hard Reset Info, и в этом видео я расскажу вам, как подключить наушники Tozo T10 Upgraded к вашему iPhone. Для этого на iPhone мы отодвигаем правую шторку, включаем Bluetooth, зажимаем значок Bluetooth 2 раза и нажимаем Bluetooth Settings. Далее берем наши наушники, открываем кейс и достаем наушники из кейса, чтобы они перешли в режим сопряжения. Далее, когда iPhone их увидел, нажимаем на их название. И вот они подключились. На этом все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и пишите свои комментарии. Всем всего хорошего.